Всем привет, меня зовут Евгения, и вы на канале о вышивке бисером. Сегодняшняя неделя будет посвящена отшиву вот этой замечательной схемки, которая называется «У камина» от торговой марки Благовест. Артикул этой схемки К2001. В работе используется 40 цветов бисера, но здесь у Благовеста такая интересная штука, что один значок вышивается двумя цветами. И поэтому, в принципе, в работе используется таким образом 41 оттенок. Ключ указан, причем очень такой, пока что неплохой по моим размышлениям. Отшит у меня вот такой кусочек. Схемка напечатана на габардине, проклеена тоненько флизелином с термообрезкой по краю. Видео первоотшива этой работы, вернее начало отшива, так будет правильно, есть на моем канале. Ссылочка будет в описании, вы можете пройти посмотреть. Там я показываю бисер, который будет использоваться в этой работе. И вот на данный момент, что у меня получается. Вышиты практически все листья и кирпичная кладка сзади собаки. Немножко захватила я собаку. И сейчас планирую начать вышивать вазончик и дойти вот, в общем, вышить все зеленые оттенки, чтобы вывести их с работы. Зеленые оттенки, которые используются на листьях. А также завершу вот эту кирпичную стену. Я так понимаю, что эти оттенки тоже больше не будут использоваться. И посмотрим, куда меня понесет дальше. Либо уже саму собаку, либо посмотреть, что тут получается с вот этой вот ковриком, дорожкой, подстилкой, как ее назвать, на которой играются животные. На рисунке напечатано такими желтыми оттенками, но на самом деле это будет такие бело-серые, поэтому, в принципе, эту картинку мы рассматриваем в таком образе, да, как выглядит сейчас, а что будет получаться в бисере, мне уже аж интересно. Поэтому посмотрим, куда меня понесет. Начну, конечно, с горшочка, выведу все лишние оттеночки из работы уже, чтобы убрать их с органайзера. И посмотрим, что будет дальше. Схемка довольно-таки интересная, но сложно напечатан вот этот ключ. Сливаются, да, многие есть вот одинаковые практически значки. И тяжело разобраться, где какой из них должен пришиваться. Разбираюсь я каким образом. Смотрю по растяжкам. То есть, так, чтобы пальцем не показывать. То есть, например, вот эти 4 оттеночка встречаются в стенке вкладки кирпича. Дальше вот эти зеленые встречаются на самих листьях. Вот это пойдет в вазончик. Поэтому вот таким вот образом пытаюсь разобраться, где и какой бисер пришивать. Схемка получается довольно-таки классная, милая. Я уже сделала здесь замену, чтобы немножко хоть контраст был между 13600 и 93300. У меня получалось все прямо слишком сливалось на вот этой кирпичной кладке. И вот сейчас я сделала замену, и различия, конечно, есть. На камеру прям 93-310 прям вот таким вот красным отдает. На самом деле вот так, наверное, больше похоже на правду. На самом деле все гораздо спокойнее выглядит и нет такого контраста. В общем, буду я продолжать и стараться делать включения, если будут какие-то подводные камни. И, девочки, небольшое включение по моей собаке. Как вы можете видеть, я уже готова приступить. Начну отшивать вазончик.
И хочу завершить вот эту часть с кирпичами, для того, чтобы из органайзера лишние цвета убрать. Все бликует. Сделаем таким образом, да, вот это все зеленые уйдут, и те цвета, которые встречаются на вот этой кирпичной стене. Как я понимаю, как если я все правильно поняла с этой схемкой, то эти цвета, эти артикулы больше не будут встречаться в заготовке, то есть их можно будет убрать. Я досыпала уже новенькие цвета в органайзер, да, это вот эти и вот эти 3. Они будут использоваться в вазончике, а также вот тут небольшой кусочек. Это, скорее всего, уже пол или плинтус, я не знаю, что это, но, в общем, отошьем, увидим. И прежде чем приступить, конечно же, не могу не отреагировать. Поступило мне очень много комментариев по поводу этой схемки, по поводу моей борьбы с этой кирпичной стеной. Спасибо вам огромное, девочки, за поддержку, за ваши советы. И да, я ничего не перепарывала и пороть уже не буду. Мне поступали предложения использовать... Давайте я сейчас наочно бисер подготовлю и вам покажу. Так, изначально производитель нам рекомендует по ключу использовать, как бы вот так, лампочку. Вот так лучше, думаю, видно. Еще лучше вот таким вот образом подвину вам кирпичики, чтобы видно было. Вот такую вот растяжку. Да, вот. Ну, светлые я уже не буду брать во внимание, да, они там... Проблема заключалась именно вот в этих темных оттенках. 13600, 93300 и 10140. Я поменяла вместо 93300, взяла 93310. Вот оно на камеру, правда, таким вот красным-красным, но вот на самих кирпичиках это все не настолько контрастно смотрится, да, вот так. Мне девочки писали и советовали обратить внимание на вот такой цвет 13780. Это такой темно-темно-коричневый. И взять его вот таким вот образом. Но дело в том, что вот этот 13780, он тоже где-то встречается в схемке. То есть он есть в ключе. Я его брала прямо вот из коробочки с бисером к этой схемке. Но вот посмотрите, мне кажется, что вот такое сочетание... Кирпичики бы вышли прям совсем черными, темными. Поэтому я не стала рисковать и делать их прям настолько темными. Кроме того, здесь вот это вот напечатанный рисунок, да, довольно-таки темный. Простите, посторонние звуки, никуда не денешься, соседи. Вот этот участочек, да, сами вот эти вот решетки такие темные. И хотелось, чтобы на кирпичиках как бы вот этот живой огонь играл тоже свою роль, подсвечивал. Поэтому я все-таки вот такой вот не рискнула пробовать, хотя тоже об этом думала. Также девочки мне писали, что вот этот цвет 13600 от партии к партии, завод там делает что-то, какие-то махинации, шашель-машель. И, в общем, этот цвет, вот у меня, допустим, такой темно-коричневый, а если поискать, можно найти чуть-чуть светлее. В общем, поиграться именно конкретно с вот этим цветом 13600. Ну, возможно, да, я не буду спорить. Возможно, у кого-то желтее, у кого-то темнее. И, думаю, можно было бы сделать хорошее сочетание. Ну, я уже, как говорится, все тут понапришивала. Вот такой результат у меня получился. И мне, в принципе, нравится. Поэтому не буду, конечно, уже ничего пороть и переделывать. Но вот как вариант девочки советовали, я должна вам тоже рассказать. То есть вместо вот этого использовать вот этот и поискать в магазине такой же цвет, но, допустим, оттенком светлее, либо, прошу прощения, темнее. С моим подбором я выбрала вот такой вариантик. И как бы так, вот так
Да, вот он перед вами. Вот такой прям наглядный кирпичик, где используются все вот эти 3 оттеночка. Вот он, этот кирпичик. Поэтому все равно, девочки, спасибо огромное за ваши советы и подсказочки. Мне нравится читать такие комментарии, где советуют, и действительно на ум приходят новые мысли. Конечно, не всегда получается сделать так, как вы советуете, так как время-то, вы же понимаете, что я показываю свои продвижения в начале недели и в конце недели. То есть к концу недели у меня уже есть какой-то результат, то есть я к чему-то прихожу. Хотя советы, конечно, дельные, и на ум я их, конечно, записываю. Что ж, я продолжаю вышивать. Хочу отшить вот этот вазончик, как я уже сказала, завершить, чтобы вот этот кусок со стеной, чтобы эти оттеночки убрать из органайзера. И, наверное, пойду вниз, посмотрю, что здесь с вот этой вот подстилочкой. Собачку оставлю, морду собачки оставлю, наверное, на самое вкусненькое. Да, еще. В прошлом видео я вам говорила, что проблемы с ключом. Что вот одинаковые значки, то есть тяжело разобраться, где какой из них пришивать. Я вроде бы как разобралась. Сейчас попробую объяснить вам. В общем, вот эти оттеночки с 1 по 4 будут использоваться вот здесь. Вот этот пол будет отшиваться этими оттеночками. С 5 оттеночка по 7. Девочки, прошу прощения, с 5 оттеночка по 12. Да, кому показываю? С 5 по 12 это будет использоваться на котятах. С 13 по 16 оттенок включительно используется на вот этой же моей кирпичной стене. С 13, нет, с 16 включительно, да, 17 по 20 включительно. Это у нас цветочный горшочек, который я вот сейчас планирую отшивать. Далее с 21 по 24 это уже идут листья в горшочке, да, цветок комнатный. С 25 по какой там? По 27 это клубочек, с которым играются котята. Ох, прости. Что-то сегодня съемка совсем такая себе. Далее, да, 28 тоже, кажется, входит в клубочек. Далее идет с 29 по 32. Это используется уже сама подстилка, на которой животные играются. 33. С 33 по 37 это идет собака. Но здесь надо учитывать 35 номер, здесь 2 цвета. Один идет на собаку, другой идет на котят. Ну, здесь вот это указано, поэтому главное не забыть. И 38, 39 и 40 номера, это идет вот это вот между кирпичами, как эта штука называется. В общем, вот эти прослойки между кирпичами вышиваются этими оттенками. Вроде бы как все так. Пока что я этих цветов, которые уже отшивались, больше нигде не встречаю. Я думаю, что если я правильно разобралась, то в таком случае проблем не должно возникать. Все будет хорошо. Вот если кому-то это поможет, я буду очень рада. В общем, как-то так. Приступаю я к отшиву
И в конце недели посмотрим на результат. Ну что ж, вот и пришло время делиться финальным результатом. У меня конец недели, сегодня воскресенье. И да, похвастаться особо нечем. Отшился совсем-совсем небольшой кусочек. Но я и этому, честно говоря, рада. Начался какой-то такой не совсем благоприятный для вышивки период в нашей жизни. Да, мы ходим в садик. После больничного мы неделю походили в садик полноценно, с дневным сном. То есть я его забирала уже около 3-4 часов. Продвижение у нас есть. В садик мы идти по-прежнему не хотим, но, по крайней мере, уже более спокойно это все переживаем. Уходит он с садика счастливый, довольный, поэтому как-то так. Но не прошло недели. В общем, у нас опять сопли, сильный кашель. Мы опять на больничном. Причем на этот раз болезнь протекает уже более сложно. И я, конечно же, переживаю по этому поводу, но что поделать. Скорее всего, что следующую неделю мы тоже просидим дома, и вышивка опять застопорится. Кроме того, если раньше днем, до садика днем он спал около 1,5-2 часа таким стабильным, хорошим сном, то теперь это все гораздо сократилось, стало все гораздо сложнее. То есть это минут 40-50, а потом начинается. Поэтому вышивка, конечно, не совсем продвигается, все совсем-совсем понемножку. Ну, в общем, это такое длинное вступление. Наверное, мало кому интересное, но как есть, делюсь тем, что происходит в нашей жизни. А теперь к вышивке. Отшился у меня вот такой небольшой незначительный кусочек. Это горшочек сам и даже ушко собачки. Приобрело уже свой окрас. Я вывела из работы все цвета, которые использовались в листьях растения. Если я правильно поняла схему, то эти оттеночки больше использоваться нигде не будут. Также вышли из работы вот эта кирпичная стена, швы вот эти тоже, вроде бы больше их не будет. То есть довольно-таки большое количество. Да, и цвета, которые использовались в горшочке, их также не будет больше. Вроде бы так отшилось-то совсем немножко, но уже очень много цветов из работы повыходили. Опять же, горшочек приобрел свой цвет, совершенно отличительный от того, что было в начале. Я вообще, когда смотрела на эту работу, не рассматривая бисер, то я думала, что это будет все-таки горшочек, который, ну, как глиняный, больше похожий на глиняный горшочек. Но когда начала отшивать, увидела бисер, то сразу расстроилась. Ну что это, думаю, мне не везет и не везет. Оттеночки близкие, очень-очень похожие между собой. Опять все будет сливаться. Плюс еще вот этот 18-й. Вот на камеру он такой, как золотой. Но на самом деле это серия 18900. Сейчас скажу точнее. 18984. Вот тут. Поближе он выглядит вот так. Кстати, вот такая интересная серия. Мне очень нравится бисер из этой серии. Я, правда, не знаю, насколько он стойкий. И как начала, вот пару рядочков отшила. Вот этот вот 47 113, 57 206. Очень-очень. Не, ну они не похожие, конечно, они разные, но при отшиве оно все так слабенько отделялась друг от дружки, буквально пару рядочков отшила и уже расстроилась. Думаю, ну все, ну как так?
Такие красивые, шикарные листья получились. И вот такая засада на таких мелочах, как горшок и вот эта кирпичная стена. Но отшив чуть-чуть побольше. Я уже увидела все эти переходы. И, честно говоря, мне вот в итоге все очень даже понравилось. Отличается, конечно, напечатанный рисунок по цвету от того, что выходит в бисере, но мне кажется, что смотрится это очень даже ничего. Также можно уже понемножку рассмотреть, что получается на собаке. Сейчас вот так это выглядит при естественном освещении, без света. Ну так, мне кажется, что как-то что ли натуральнее выглядит. В общем, итог мне очень-очень нравится. Собака получается такая фактурная. За счет структур бисера, за счет вот этого цвета. Все четко разделимо, не сливается вот это вот ушко с самой головой, да, с телом собаки. То есть видно, что вот оно отделилось ушко, отделилась голова. Конечно, дальше будет еще интереснее. Здесь уже будут и глазки, и носик, но до этого еще нужно дойти. В общем, нравится мне вот в данном случае подбор. Да, вот горшочек при естественном освещении немножко по-другому стал себя показывать. В общем, хороший подбор, хорошая проработка у торговой марки Благовест. Мне нравится. Да, возможно, в кирпичной стене у меня были проблемы с бисером, да, что вот прям конкретно все сливалось. Но вот как девочки мне писали, что, скорее всего, у меня просто попался оттенок 13600, более красный. Если бы у меня был оттенок более желтоватый, то все было бы в принципе нормально и все, думаю, что было бы гармонично. На самом деле, вот правда, проработка у Благовест очень-очень крутая. Подбор бисера мне тоже очень на данный момент все нравится. Посмотрим, что будет дальше с вот этой вот подстилочкой, дорожкой. Да, я знаю, я хотела ее на прошлой неделе успеть, но, увы и ах. Жизнь носит свои коррективы, поэтому займемся ей уже в следующий раз. Единственное, что, конечно же, хотелось бы, чтобы появились какие-то еще дополнительные символьные значки, так как с ключом, конечно, беда. На схеме оно-то все различимо, но вот какой пришивать, да, вот я уже неоднократно говорила, этот похож с этим, плюс еще вот этот, в общем, и таких вариантов очень-очень много, да, вот. Два оранжевых, вот такой и вот такой, в принципе, и вот еще третий цвет намешивается, так что вы можете увидеть, что с ключом проблема. Но вот как я уже разобралась, что оно идет по растяжкам, то есть, допустим, вот эти 4 цвета используются в листьях, там вот эти цвета идут на горшочек, эти цвета идут на кирпичную стену, и вот таким вот образом я все-таки вроде бы как разобралась. Не знаю, что будет дальше, впереди еще много всего интересного. Это и подстилочка, вот здесь еще есть пол, кстати, вот он, совсем небольшой кусочек отшился. И впереди еще котята, клубочек, все это будет вышиваться совершенно разными цветами. Ну, а пока что вот так. И думаю, что в принципе-то и все вам рассказала. Вот так это выглядит поближе. Да, бисер, конечно. Вот эта керамика на горшочке, вы видите, да, что немножко вот здесь так толкается. Но это такое вот
свойства керамики. Мне кажется, что керамика чуть-чуть... Оп, зацепила камеру, простите. Керамика немножко крупнее, крупновато смотрится. Ну, в общем-то, на общем фоне все хорошо. И вот так выглядит ушко собаки. Классная схемка, здоровский сюжет. На самом деле вышивается простенько. Единственное, что разобраться с ключом, и затем уже проблем нет. Конечно, сложновато собрать весь бисер по ключу, но я это сделала и думаю, что у вас тоже получится. В принципе, можно использовать свои замены, никто нам этого не запрещает. Поэтому, девочки, кто хотел, отшивайте. Я, например, получаю удовольствие. Ну и на этом, наверное, на данный момент будем с этой схемкой прощаться и крутить рулетку уже на следующую неделю. Ну что ж, пришло время выбирать следующий процесс новой недели. У нас на календаре уже первые числа сентября, наступила осень, соответственно, и моя рулетка поменяла фон. Конечно, все бликует, все отражается, но что поделать. Сейчас приближу немножко, чтобы было видно хорошо процессы, и будем крутить. Ну вот, как-то так. Надеюсь, отражение не особо повлияет, не особо вам мешает, потому что, в принципе, рулетку кручу я для себя, а нам важно, какой будет процесс. Итак, будем крутить. Хотелось бы, конечно, что-нибудь из старенького, коты, дракончик, но, кажется, нет. Да, это новая серия, как вы можете видеть, она без фотографии еще. И сейчас я вам покажу, что это за серия. Называется «Сапожки». Я думаю, что многие уже догадались, что это будут новогодние сапожки. Да, девочки, всего 4 схемки входит в эту серию. Это новогодние сапожки, вернее, заготовки для новогодних сапожков. Все они от торговой марки Edelweiss. На габардине, оверлок по краю. В общем, сейчас все буду распаковывать и вам показывать. Вот так выглядит первая заготовочка. Вот она на габардине, проклеена флизелином, и дается вот такой кусочек, уже не проклеенный, для задника. Ну, буду я его использовать, я еще не знаю. В общем, сейчас речь не об этом. Вот такой сюжетик, конечно, тяжело даются, ну, вот так для рассмотрения эти схемки, так как Edelweiss очень активно используют символы в своих заготовках, и поэтому изображение недостаточно четкое. Вот так выглядит ключик. Вот артикул этой заготовочки. Ключик дан для ниток и ключик дан для бисера. Вот вы можете видеть символы, да, что очень много используется. Здесь частичная зашивка, фон белый не вышивается, и здесь вот есть такое место для вышивки имени. Следующая заготовка — это вот такой вот сапожок, полная зашивка, кажется. Тут непонятно белый фон, возможно, белый не зашивается, так как нету символов. Сейчас я на ключе посмотрю. Вроде бы как непонятно почему, конечно, вот этот белые, вот эти кусочки не зашиваются. Хотя очень странно. Посмотрите, вот тут вот эти сердечки. Ну, в общем, буду разбираться во время отшива, и только возьмусь, и будем разбираться вместе с этим всем. В общем, вот такой сюжетик. Санта на пороге. Edelweiss не дает названия своим заготовкам. Вот здесь в уголочке вы можете видеть артикул этого сапожка. Опять же ключик в штуках, граммах и даны артикулы бисера.
Опять же, тяжело разобраться в схемке без превью, но уже как есть. Сапожки, между прочим, огромные, вот по сравнению с моей рукой. Я не представляю, каким он будет в собранном виде. И, кстати, я даже не представляю, каким образом я буду их собирать. Ну, это уже дело такое, главное вышить. Ну, вот это сапог, я его называю сапог-мутант, сапог Ботфорд. В общем, в любом случае, купила, надо пробовать. Следующая заготовка. Следующая заготовка, это вот такая вот киса мечтательная. Очень милый сюжет. Здесь, кстати, уже есть небольшая превьюшка. Артикул вы можете посмотреть. Классный сапожок. Я, кстати, у других производителей таких не встречала. Если Санта, снеговички есть практически у всех, то вот такой кисы с такими розами я не видела. И мне очень-очень интересно. Да? Здесь такая красивая каемочка, луна. В луне отражаются санки с оленями. Опять же ключ для ниток DMC в штучках, в граммах и артикулы бисера. Символьная схема. Ну вот опять же он просто большущий, такой узенький. Я не знаю, как он будет выглядеть, конечно, в отшиве, но и убирать не хочется, да, можно было бы его вот так вот как-то сократить, но не хочется. Здесь такая красивая, как кружево или занавесочка, поэтому не хочется ничего убирать. В общем, буду смотреть. В любом случае, возможно, если уж будет прям не ахти, может и не оформлять его в сапожок. В общем, это такие раздумья. Вышить в любом случае хочется, поэтому посмотрим. Вот последний сапожок. Он, конечно, немножко отличается от предыдущих. Он немного поменьше. Зашивка здесь частичная. Но мне так понравились вот эти вот цветочки. Да, и сапожок смотрит, кстати, в другую сторону. Если у предыдущих сапожков носочек смотрел в эту сторону, то здесь все зеркально. Я изначально, когда покупала, думала, возможно, соединить этот сапожок с каким-то, допустим, с кисой или сантой и сделать из двух один. Но получается так, что вот по размеру они совершенно не подходят, поэтому такая задумка не получится. Но в любом случае мне очень нравятся, да, вот эти вот цветы. Тут, походу, и яблочки, пуансетия, вот эти все бантики. Поэтому мне очень интересно, что из этого получится. Поэтому классный сапожок. Жалко, что смотрит в другую сторону. Не будет мне... Будет не по фэншую. Но неважно. Вот так вот выглядит артикул этого сапожка. И опять же ключ, данные артикулы бисера. Не знаю, насколько все будет красиво, гармонично смотреться. Бисер у меня собран вроде бы как по ключу. Возможно, есть небольшие замены, но об этом мы поговорим уже чуть позже. Ну и вот таким вот образом выглядит эта серия. Я знаю уже, с какой схемки начну отшив. А вы об этом узнаете уже в одном из следующих видео. Поэтому подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик, чтобы ничего не пропустить.